Доброе утро! Сегодня пятница, пожалуй, самый позитивный и долгожданный день недели. Именно сегодня заканчиваются рабочие будни. В общем, в пятницу как все самое-самое. И погода, и настроение. Ведь впереди долгожданные выходные. Так что начнем и постараемся провести сегодняшний день позитивно. С вами программа «Утренний эспрессо». Меня зовут Марина Бранчук. Приступим. Будущим милиционерам на заметку. В ВД Брестского облсполкома пройдет День открытых дверей. Брестские кукольники первые в республике. Владимир Тевасян – лучший актер по итогам национальной театральной премии. В созвездии Стрельца. О том, на каком этапе находится съемочный процесс, расскажет режиссер-постановщик проекта Роман Гапонюк. На календаре пятница, 5 декабря. В этот день отмечается память святого Прокопия Чтеца, принявшего мученическую смерть в начале IV века. Как считали наши предки, с Прокопия устанавливается хороший, прочный санный путь. Пришел Прокоп, разрыл сугроб. По снегу ступает, дорогу копает, говорили по этому поводу наши предки. В этот день ставили в снегу зимние вехи, чтобы обозначить путь. Дорога, проложенная на Прокопия, держалась до самой весны. Обычно дороги прокладывали всей деревни, а после этого для работников устраивали угощения и затевали мирской праздник. К сожалению, пока снега нет и ждут ли нас такие обильные снегопады, способные замести дороги, узнаем из прогноза синоптиков. Вот такой прогноз погоды от синоптиков на сегодня. Хочу заметить, что при любой погоде сегодня состоится показ драмы о жизни и ценностях небольшой семьи под названием «Шал», что означает «старик» в переводе с казахского. Показ ленты состоится в рамках недели казахского кино, который сейчас проходит в Бресте. Культурная акция посвящена Дню первого президента страны, который отмечается в Казахстане 1 декабря и является государственным праздником, а также Дню независимости Казахстана, который отмечается 16 декабря. Соприкоснуться с творчеством режиссеров из Казахстана все желающие смогут еще до конца недели. Разноплановые киноленты демонстрируются в кинотеатре «Беларусь» бесплатно. Об этом уже успели написать газеты нашего города. А вот о чем еще сегодня можно прочитать на страницах печатных изданий Брестщины, узнаем из обзора прессы. Каким потенциалом обладает регион, какие дивиденды готов получить от своего нового статуса и каковы перспективы развития области? Читайте интервью с председателем Брестского облсполкома Константином Сумаром в газете «Народная трибуна». В среду в областном роддоме после реконструкции и модернизации торжественно открыли педиатрическое отделение для новорожденных детей. Подробнее об этом в «Народной трибуне». Брестское отделение железной дороги начало эксперимент. В поезде Брест-Минск выделен один вагон для габаритного багажа пассажиров. Услуга уже введена. Всю важную информацию собрали журналисты «Вечерки». Акционерное общество «Брестское пиво» признано банкротом. Как сейчас будет работать предприятие? Намерено ли увеличивать выпуск продукции или, наоборот, уменьшать? Будут ли сокращения в коллективе? Нынешний руководитель ответил на вопросы «Вечернего Бреста». Читайте в пятничном номере. Сегодня в областном центре пройдут торжественные мероприятия по случаю 75-летия основания Брестской области. Среди тех, кому на торжестве вручат регалии почетного гражданина Брестской области, архиепископ Пинский и Лунинецкий Стефан. Кто еще пополнил когорту почетных граждан, узнаете в пятничном номере газеты «Пинский вестник».
Считанные недели остались до Нового года. В чем особенность проведения этих новогодних праздников на Кобринщине, читайте в субботнем номере газеты «Кобринский вестник». На днях Столинскую центральную районную больницу посетила съемочная группа японской телерадиовещательной корпорации NHK. Здесь журналисты из страны восходящего солнца снимают телепрограмму об опыте Республики Беларусь преодоления последствий на Чернобыльской АЭС, оказании помощи жителям при заболеваниях щитовидной железы. Подробности в свежем номере газеты «Новины Полесья». Стартовавший 1 октября на Барановском станкостроительном заводе проект «Хочу предложить» заслуживает пристального внимания не только работников этого предприятия. Он может быть полезен и для других трудовых коллективов. О сути проекта и его воплощении в жизнь читайте в Барановской объединенной газете «Наш край». О чем прочитать, узнайте из обзора прессы утреннего «Эспрессо». Следующую тему журналисты региона наверняка тоже не обойдут стороной. Завтра, 6 декабря, в Управлении внутренних дел Брестского облсполкома состоится День открытых дверей. Как раз о его проведении мы и поговорим с нашей гостьей. В студии инспектор отделения информации и общественных связей УВД Брестского облсполкома Александра Захарова. Доброе утро. Доброе утро. Александра, День открытых дверей в УВД – это на самом деле традиционное мероприятие. Что в этом году оно в себя будет включать? Во-первых, хочу сказать, что стартует мероприятие в 11 часов. Будут представители Академии Министерства внутренних дел и Могилевского института Министерства внутренних дел. Также курсанты будут. Ребята смогут посетить наши выставки, их будет две. Это милицейские вестники и выставка вооружения. Пообщаться вживую смогут с представителями, задать соответствующие вопросы, узнать о нюансах, о правилах поступления. Вот мы затронули тему о поступлении. Вот в каких учебных заведениях ребята смогут учиться этой профессии? Учебные заведения, ведущие вузы два. Это в первую очередь Академия Министерства внутренних дел и Могилевский институт, который стал институтом только с этого года. Выпускают офицеров, настоящее достойное поколение воспитывает. На своем опыте могу сказать. А вот существует ли какой-либо конкурс на поступление? Много вообще ребят хотят поступить? Достаточное количество ребят. О конкурсах можно ознакомиться на сайтах официальных академий и института. В этом году конкурс пока еще неизвестен. Если кто-то вот уже из наших телезрителей намерен поступить в учреждение образования этого типа, расскажите, что он должен знать в первую очередь? В первую очередь необходимо обратиться в РОВД по месту жительства и сообщить о своем желании. Потом проходит достаточно серьезный путь подготовки кандидата только. Да? Это и сбор документов, и прохождение спецпроверок, а также военно-врачебной комиссии. Заявление принимается до 15 апреля. И будем ждать людей, желающих. Александра, а вот кто может посетить День открытых дверей? То есть родители с детьми, все угодно, кому интересна эта тема? Так, точно. Действительно, День открытых дверей. Мы приглашаем всех абсолютно желающих. Интересно кому. Но больше, конечно, мы делаем упор на желающих поступать в наши учебные заведения. Возможно, может, кто-то не определился еще с выбором профессии и может просто зайти и познакомиться в этот день. Мероприятие должно быть очень теплым и интересным. И еще раз повторюсь, там будут и видеофильмы транслироваться, и наглядная агитация будет. И сотрудники ОМОН полка ППСМ покажут свои боевые оружие, ознакомят ребят со своей службой. То есть будет очень интересно. Да, достаточно интересно. Ну давайте тогда еще раз нашим зрителям напомним, когда же вы их ждете. Так, мы ждем в субботу старт мероприятия в 11 часов. Коммунистическая, 28, если кто не знает. Александра, большое спасибо за интересную беседу. Я уверена, что завтра у вас будет очень много людей. Спасибо, мы на это рассчитываем. А я напомню, о Дне открытых дверей в Управлении внутренних дел Брестского облсполкома мы говорили с инспектором отделения информации и общественных связей УВД Брестского облсполкома Александрой Захаровой. 5 декабря знаменовано следующими историческими событиями. В 1803 году родился Федор Тютчев, поэт, дипломат, один из виднейших представителей философской лирики. Широкую известность получили его лирические произведения «Бессонница», «Летний вечер», «Цицерон», «Весенние воды». Многие стихотворения поэта положены на музыку, переведены на иностранные языки.
1812 год. Наполеон Бонапарт в местечке Сморгонь передал командование остатками войск, а сам покинул свою гибнущую армию и, переодевшись в гражданскую одежду, тайно выехал в Париж. Так началось крушение его империи. 5 декабря 1901 года родился Уолт Дисней, американский кинорежиссер-мультипликатор, продюсер и художник. Первого «Оскара» получил за создание Микки Мауса. Затем был получен второй за «Трех поросят» и третий за «Белоснежку и 7 гномов». За свое творчество Уолт Дисней получил 29 «Оскаров». 5 декабря 1957 года на Адмиралтейских верфях в Ленинграде было спущено на воду первое в мире судно гражданского назначения с ядерной энергоустановкой – атомный ледокол «Ленин». 1997 год. На Первом республиканском съезде судей принят Кодекс чести судьи Республики Беларусь, который устанавливает этические правила поведения судей. А теперь о наших земляках, которыми можно и нужно гордиться. Спектакль «Самозванец» Брестского театра кукол получил 3 награды национальной театральной премии. Постановка минского режиссера Алексея Лилявского впервые была показана в декабре прошлого года. Спектакль «Самозванец» – это страничка истории, рассказывающая о царе Борисе Годунове и беглом монахе Григории Отрепьеве, который выдал себя за чудом спасшегося царевича Дмитрия. За роль Бориса Годунова лучшим актером театра кукол был назван Владимир Тевасян. С ним-то и пообщалась наш утренний корреспондент Татьяна Болтуть. Достиг я высшей власти. 6-й уж год я царствую спокойно. Но счастья нет в моей душе. Брестский театр кукол принимает поздравления. На национальную театральную премию наши кукольники представили спектакль «Самозванец» и не прогадали. Конкурс принес участникам постановки 3 награды. Лучшая работа режиссера, художника-постановщика, а также актера. Итак, лучшим актером театра кукол назвали Владимира Тевасяна за роль Бориса Годунова в спектакле «Самозванец». Однако голоса жюри в этой номинации поделились. Второго аиста получил Дмитрий Рачковский, актер Белорусского государственного театра кукол. Тевасян уверяет, когда объявляли победителя, он был как никогда спокоен. Я заулыбался, приятно, конечно, был спокоен, как удав. Но надежда была, во-первых, тема очень хорошая. Пушкин, Борис Годунов, «Самозванец». Во-первых, это раз. Во-вторых, режиссер прекрасный. Лилявский Алексей Анатольевич, который уже получал номинации национальной премии за лучший спектакль. Смотрите, последняя сцена перед тем. Я надеюсь, что вы там убьете-то его нормально, вместе. Убьем? Так шла работа над спектаклем. Режиссер не репетировал в привычном смысле. Он с юмором и шутками погружал артистов в достаточно серьезный материал. Борис Годунов, такая личность была, царь, да. Царь есть царь, вы понимаете, это ставленник Божий. Трудно, конечно, у него лёс, судьба, жизнь. Играть его, конечно, было интересно. Нальется сердце ядом, и все тошнит, и голова кружится, и мальчики кровавые в глазах, и рад бежать, да некуда. Ужасно! В отличие от своего героя, у нашего с совестью все в порядке. Да и симптомов звездной болезни тоже не наблюдается. Дело в том, что в прошлом году на международном фестивале кукольных театров «Ляльки» над Неманом Владимир Тевасян тоже был признан лучшим. Он получил диплом за лучшую мужскую роль в спектакле «Холстомер». Его же признали лучшим актером и в Казани на театральном фесте. Но он списывает свой успех на театр, а точнее на атмосферу, которая тут царит. Приятно, конечно, награды, прекрасные спектакли, прекрасные роли. Атмосфера в театре. Вы знаете, многие говорят, что наш театр по атмосфере, кто не приезжает, не хочу хвастаться и, как говорится, очень хороший. Какая-то благодать.
Но вернемся к самозванцу. По отзывам критиков, спектакль изначально претендовал на статус кукольного события года. Ведь до этого Пушкинского Годунова не ставил ни один театр кукол мира. Решился на этот шаг известный белорусский режиссер Алексей Лилявский. В результате самозванец получился своего рода коллективным экспериментом, причем весьма смелым – режиссера, актеров и сценографов. Сыграть Годунова – это же надо представить просто вот эту всю ситуацию представить, всю эту задачу представить ту эпоху. Понимаете, представляешь, прочитать, может, массу материала, вот как-то вжиться в него, и за 2 дня это не сделается, и в полножке это не сыграешь. Да и не умеет так играть Владимир Георгиевич, уверяют коллеги по сцене. Это актер, который получает удовольствие от того, что он делает. Это очень важно, когда человек на сцене, и он, как говорится, не с холодным носом, а приходит с большим удовольствием, играет и импровизирует. Володя не умеет работать, как говорится, халтурно. Он, если работает, то работает от души. Полностью выдает себя, как говорится, полностью. Отдает себя своей роли, своему этому спектаклю. Вот. Но пожелать, естественно, ему еще хороших ролей, еще наград побольше. Пускай привозят это, как говорится, престиж театра. Ну и актерам тоже интересно, как говорится, тоже как-то вроде немножко бодрит. От всей души поздравляем Владимира Тывасяна и желаем ему дальнейших творческих успехов. А там сзывать весь наш народ на пир. Мы снова в студии утреннего эспрессо. Надеюсь, вы отлично выспались. Ведь здоровый сон – это залог успешного и продуктивного дня. А вот бессонница, напротив, сейчас является проблемой, которая набирает обороты с устрашающей скоростью. На сегодняшний день бессонница в нашем обществе настолько распространена, что ей стали страдать многие. Самыми же распространенными причинами бессонницы являются, чтобы вы думали, важные события в личной жизни или семейные проблемы. Как раз разрешением последних и занимается наша следующая рубрика. В студии уже появилась ведущая горячей линии. Анна, здравствуйте. Доброе утро. Вопросы житейского характера зачастую застают нас врасплох. Найти ответ на них поможет горячая линия утреннего эспрессо. Евгения Сергеевна из Кобрина разводится с супругом. При разделе имущества супруги не могут прийти к обоюдному решению. В собственности есть автомобиль, продавать который супруг Евгений отказывается, но и выплачивать женщине ее долю не желает. Как нам разделить машину, спрашивает звонившая. Евгения Сергеевна, транспортное средство остается в собственности зарегистрированного собственника, а он, в свою очередь, обязан выплатить второму супругу половину оценочной стоимости автомобиля. Если собственник отказывается это сделать, судебный исполнитель вправе арестовать имущество и выставить его на продажу для погашения доли второго супруга. Дмитрий работает продавцом в одном из магазинов Каменца. На предприятии месяц назад сократили должность грузчика. В настоящий момент обязанности по разгрузке товара легли на Дмитрия. Наниматель не доплачивает мужчине за выполняемую работу. Правомерно ли поступает мой работодатель? Задает вопрос звонивший. Дмитрий, вы должны выполнять только те обязанности, что указаны в вашей должностной инструкции, с которой вас обязаны ознакомить при приеме на работу. Если обязанности по разгрузке товара в ней нет, вы вправе требовать у своего нанимателя установить вам доплату за совмещение должности продавца и грузчика. Если получите отказ, то можете обратиться с иском в комиссию по трудовым спорам, либо в суд. Людмила Петровна работает на предприятии в Бресте. В организации создан контрольно-пропускной пункт, который осуществляет досмотр личных вещей рабочих. Досмотр проводится прямо у турникета в присутствии множества других работников. Имеет ли право охрана проводить такую проверку, хочет знать телезрительница.
Людмила Петровна, существует перечень организаций, обладающих правом создания охраны, в которых допускается личный досмотр, досмотр вещей, документов и транспортных средств работников. Досмотр вещей каждого физического лица проводится работником охраны только в присутствии лица, переносящего эти вещи. В случае обнаружения запрещенных к вносу либо выносу на территории предприятия вещей, дальнейший досмотр производится только в присутствии понятых с составлением протокола досмотра вещей. Это была горячая линия утреннего эспрессо. Оставайтесь с нами. Хорошего дня. Еще раз доброе утро и приятного аппетита тем, кто еще не успел позавтракать. Мы продолжаем делиться с вами самой интересной информацией из жизни региона. О таком мечтает любая незамужняя девушка. Предложение выйти замуж брещанин Сергей сделал особенно. В соцсетях молодой человек собирал желающих провести романтический флешмоб заранее. Поддержать жениха пришли 60 человек. Сергей нанял автовышку, друзья купили шикарный букет, и в условленное время все собрались у дома невесты. Автовышка подняла влюбленного на 5-й этаж. Удивлению девушки не было предела. И, конечно, она согласилась. Внизу помощники изображали сотовыми телефонами и фонариками сердце. Когда Сергей крикнул, что девушка согласна, раздались аплодисменты. Согласитесь, достаточно необычное признание в любви. А теперь продолжим говорить о том, что приносит положительные эмоции. Олеся Зеленко подскажет, как ухаживать за аквариумом. В те времена, когда Жак-Ив Кусто снимал свою подводную «Одиссею», обустроить аквариум в доме оказывалось действительно проблематично. Куда проще было завести кошку, даже породистую, даже привередливую в еде. Сейчас все с точностью наоборот. Сейчас настали те времена, очень современное оборудование. То есть залил аквариум и забыл. Месяца на 3. То есть только подходишь и кормишь рыбку. И все. То есть это сейчас не страшно. Современная фильтрация, терморегуляция и все. Самое первое, что вы должны продумать, если мечтаете о фрагменте подводного царства на суше, это не количество рыбок и не то, во сколько вам обойдется их содержание, а место. Куда вы поставите свой аквариум? Именно с этого нужно начинать. Ну, во-первых, это должна быть не солнечная сторона. То есть у вас должно быть такое место, куда не попадают прямые лучи солнца. Это должно быть такое место, где люди не ходят постоянно. То есть рыбки, они тоже живые существа, они пугаются. А вот когда место найдено, замерено, и вы уже, переступив порог зоомагазина, выбираете по цвету и размеру своих будущих питомцев, прислушайтесь к совету. Если сэкономите на величине аквариума, будете долго и упорно работать на его обитателей. Многие люди приходят и берут, сразу хватаются за маленький аквариум. То есть как бы думают, маленький это хорошо, но маленький это очень сложно. Чем больше объем аквариума, тем проще за ним ухаживать. Потому что есть такое понятие, как биологическое равновесие. В маленьком аквариуме его создать практически невозможно. Так что начинайте хотя бы с 60 литров. 60 литров это немного. Вот аквариум они по 55-60 литров. И не скажете, что столько воды войдет, да? Типы аквариумов бывают разные, но имейте в виду, что стартовый этап – это аквариум пресноводный. Не замахивайтесь на лавры капитана Кусто. Море в доме тоже можно уместить, но эта задача не для пионеров, а для специалистов. Морской аквариум, конечно, это очень красивый, очень богатый, но очень сложный, очень дорогой и очень тяжело его обслуживать, будем так говорить. Просто простому человеку, который не разбирается в пресноводном, начинать с морского, это просто нереально. Сложность именно в самих рыбках раз, в подготовке воды 2, то есть воду надо постоянно менять, и она соленая, специальные препараты, специальные соли и так далее. Самое главное, понимайте, что аквариуму в доме быть, если вы чувствуете, что нуждаетесь в нем. А при большом желании и по прошествии времени у вас обязательно, как в сказке, будет море. Проснетесь, а оно шумит. Повернетесь сбоку на бок, а оно шевелится. Это затягивает, это очень полезно, это успокаивает нервы, но это и дизайн квартиры, и это приучение любви детей к животным, будем так говорить, животному миру. Можно часами сидеть, наблюдать за рыбками. Согласны?
Согласитесь, всегда любопытно посмотреть, как снимают кино. В очередной раз на железнодорожной станции Брест-Центральный прозвучала команда «Камера, мотор». На московской стороне Брестского ЖД вокзала снимали эпизоды биографического телефильма «В созвездии Стрельца». 8-серийная картина, выход на экран которой запланирован в 2015 году, расскажет о жизни русского Пеле Эдуарда Стрельцова. Засветятся в кадре в том числе и актеры Брестского академического театра драмы. Со съемочной площадки материал наших утренних корреспондентов. Мотор камеры! Начали! На целые сутки Брест вернулся в 1964 год. На центральном вокзале дамы в платьях с зауженной талией и мужчины в модных куртках без воротника. И лишь на считанные минуты на съемочной площадке появляются мобильные телефоны. На улице -6, а в кадре душный август. Терпеть приходится. Съемки штука интересная. Можно потерпеть. В Бресте прошли съемки документального 8-серийного фильма «В созвездии Стрельца», фильма о легенде советского футбола Эдуарде Стрельцове. В 17 лет парень дебютировал в сборной Советского Союза, в 18 стал лучшим бомбардиром чемпионата СССР, а в 19 – олимпийским чемпионом. Его просто обожала вся страна. А потом он был обвинен в изнасиловании, которого он не совершал, и исчез из футбола. Его приговорили к 12 годам тюрьмы. И когда он через 6 лет вернулся и вновь начал играть, то это был случай, когда человек как бы рождается заново. Эти драматические события легли в основу сценария Ильи Цофина, который, кстати, имеет прямое отношение к Бресту. Его отец служил здесь более 10 лет. Я хотел рассказать историю, во-первых, о взаимоотношениях гения и системы, а во-вторых, о том, что человека, который не сдается, невозможно победить. Режиссер-постановщик фильма тоже свой человек. Роман Гапонюк – уроженец Бреста, ранее постановщик в местном академическом театре. Настоящим событием стали съемки этого фильма для многих брестян, которые засветились в созвездии Стрельца. В массовке 120 человек. Одна из главных ролей тоже у брестянки – Оксаны Чевелевой. Героиня моя, ее зовут Марина Лебедева. Это такой очень поворотный персонаж, серьезный в этом фильме, потому что, повстречав эту девушку, главный герой, вся жизнь главного героя меняется совершенно, абсолютно и кардинально, и навсегда. Ставку на знаменитых не делали. Актера на роль Стрельцова искали целых 4 месяца. Выбирали из 15 претендентов. Он пришел, улыбнулся, и мы поняли, что это наш герой. Потом надо было убедить руководство канала Первого. Поэтому у нас были дополнительные пробы, которые он удачно прошел. Дмитрий Власкин, говорят, здесь стопроцентное попадание в образ. Это не первый опыт актера в серьезных картинах. Весь сентябрь он снимался во 2-м сезоне «Физрука». Позже пришлось совмещать 2 противоположные роли – племянника Фомы, парня из числа золотой молодежи, и Стрельцова – человека со сложной судьбой. Когда я был в Минске, мне казалось, что я слышу голоса с площадки «Физрука», ну то есть там каких-нибудь художников-постановщиков. Я слышал в рацию, я такой думаю, на какой площадке я нахожусь? А, нет, это я Стрельцов, играю Стрельцова. И также опять летел обратно. И там слышал уже голоса с площадки этого проекта. Я такой, так, подождите, стоп, Нагиев рядом. По-моему, я не Стрельцов уже. Спорт и любовь. Похоже, это тот случай, когда футбол обещает стать по-настоящему интересным даже для женской аудитории. Не будем уходить от темы фильма «В созвездии Стрельца». Ведь о том, на каком этапе находится съемочный процесс, сейчас мы можем узнать, как говорится, из первых уст. В студии режиссер-постановщик проекта Роман Гапонюк. Доброе утро. Доброе. Роман, естественно, не выдавая всех секретов, расскажите, что представляет собой этот фильм? Ну, это телевизионный художественный фильм, 8 серий. Там есть такие три основные интриги. Это судьба Стрельцова, любовная история Стрельцова и, зона, как он попал на зону, и там футбол на зоне. Мне кажется, это будет очень зрелищно, мы это уже отсняли. А на каком этапе находится творческий процесс? Сейчас начнется монтаж, нам еще нужно там доснять пару, такие технические кадры нам нужно сделать под CG, потому что, мы окна завешивали хромакеем, нам нужно это все снять.
и впечатать. Ну и как бы сделать там оцифровку, спецэффекты, там, ну как бы цветокоррекцию и так далее. Вот 2 серии уже собраны предварительно. Первые 2, остальные будем вот сейчас собирать. Роман, расскажите нам о съемках в Бресте. Как они у вас прошли? Ну, очень хорошо. Было очень там, динамично, быстро. Ну, это был один съемочный день, который мы готовили дня 3. Вот. Ну, там были свои эксцессы, конечно. Там кто-то подскользнулся, упал, там очнулся гипс и так далее. Не без этого. Но, в общем, это такая была одна из самых масштабных сцен. Ну, это финальная сцена. Во-первых, мы сняли финальную сцену вообще всего сериала на Брестском вокзале. Это финальная сцена 8 серии. И финальная сцена 1 серии тоже была снята. Ну, как бы это все изображал, ну, Брестский вокзал изображал белорусский вокзал. Как вот вообще работалось в вашем родном городе? Очень хорошо. Все, как бы, все, когда узнавали, что я отсюда, ну, как-то шли навстречу и так далее. Будут ли какие-то звезды или все-таки будут молодые актеры, которые только начинают свой путь? Чтобы понимать по словам звезда, во-первых, понимаете, потому что, скажем так, некоторые российские актеры, они так, звезды в пределах Садового кольца, я так считаю. Звезда — это там Мэрил Стрип или Брюс Уиллис, понимаете, это люди, которых знает вся планета, а как бы они, ну, как, в меру раскрученные артисты. Ну, я думаю, что Дима Власкин, в принципе, уже вышел 2-й физрук, у него там добавляется по 500 человек друзей на Фейсбуке в день, так что это тоже, надеюсь, сыграет как бы на наши рейтинги. Это главный герой. Из старшего поколения это Наталья Данилова, которая играла там в фильмах «Отцы и дети» или «Место встречи изменить нельзя». Вот это фотография, на которую как бы заходит Шарапов, если вы помните. Ну, это Лиза Синичкина, это и есть наша, Варя Синичкина, это и есть наша как бы героиня Наталья Данилова. Вот, Валерий Баринов, я надеюсь, что вы его знаете. У него больше 150 ролей, как бы, он возрастной актер. Потом Александр Высоковский у нас вот снялся. Это актер-режиссер, один из сценаристов фильма «Бой с тенью», один из участников сериала «Бригада». Вот, как бы он снимался у нас. Кто еще? Сергей Юшкевич и Ольга Тумайкина в роли Екатерины Фурцевой. Вот. Ну и из Брестской студии телевидения Денис Липкин сыграл одного из комментаторов, ваш коллега. Роман, почему именно режиссура? Вы знаете, мне очень понравилось это высказывание, не помню, кто из японцев сказал. Они сказали, что кино — это письма самому себе. Это очень точное замечание, потому что ты вот там... то есть я могу сейчас вот пересматривать там ту же Брестскую крепость или Высоцкий, или там лет через 10 я буду пересматривать Стрельцову. Проект будет тем же, а ты уже будешь другим. И как бы вот именно если говорить про кино, то это вот редкая возможность как бы суметь понять самого себя, ну, каким ты был раньше. Роман, а когда ожидается премьера в «Созвездии Стрельца»? Ну, это 15-й год, либо май, либо сентябрь. Большое спасибо за интересную беседу, творческих успехов. Вам самое главное. И вам, Марина, спасибо. Спасибо. До встречи. А я напомню, о съемках фильма «В созвездии Стрельца» мы говорили с режиссером-постановщиком проекта Романом Гапонюком. Тему кино в нашей программе продолжит рубрика «Арт-кино». Доброе утро! Комедия «Любит, не любит» – первая киноновинка этой недели. Этим нехитрым вопросом задается фактически каждая девушка. Вот только кто-то сразу получает ответ на заданный вопрос, а кому-то приходится пройти через целую череду испытаний и только тогда получить ответ на важный вопрос. Выходи за меня замуж. Да, конечно. О, сколько стоит? Дорого. Ты ее любишь? Люблю. За твоего будущего тестя. А что ты здесь делаешь? Я, собственно, гостиницу приехал смотреть. Успешный бизнесмен Алексей готовится связать свою жизнь с дочерью босса, студенткой Аленой. Девушкой положительной во всех отношениях. Влюбленной мечтательницей и очаровательной модницей. Под угрозой отношения молодоженов оказываются после встречи Алексея с роковой красоткой и журналисткой Ириной. В пух и прах разбивающей в своих обзорах спектакли и модные показы. Случайная встреча и пикантное происшествие в самолете, летящем в Париж, для Алексея открывают новую непредсказуемую жизнь, где все подчинено инстинктам и эмоциям, а не долгосрочным планам и деньгам. Ирина же видит в попутчике такого молодого человека, который заметил не только ее яркую внешность, но и богатый внутренний мир.
Ну что ж, оригинальности от романтической истории требовать не стоит. А вот симпатичными актерами, великолепными пейзажами московских, петербургских и парижских улиц и мягким непошлым юмором насладиться не возбраняется. Алексею предстоит сделать трудный выбор – жизнь полная любви и умиротворения с Аленой или любовь полная жизни с Ириной. В главных ролях Максим Матвеев, Светлана Ходченкова, Юрий Колокольников, Любовь Аксенова, Екатерина Васильева и Максим Виторган. Девушка, с которой вы приходили, очки у нас оставила. А сколько ей лет? Лет 80. 80-летняя девушка в солнечных очках Ray-Ban. Так это ж Питер. Я встретил девушку, которая не боится жить. Которая перевернула меня с ног на голову, а потом ядерную бомбу внутрь бросила. Почему я должен жить так, как будто этого не случилось? Мы просто поздно встретились. Почему? Потому что ты женишься, потому что ты будешь жить такой жизнью, какой ты хотел. Ты же такой жизни хотел. Если захочу, чтобы ты остался, ты останешься? Любит, не любит. Когда ты вообще уже замуж выйдешь, чтобы голову мне не морочить? Предлагают. Ну, давай назначим вознаграждение тому, кто решит на тебе жениться. Такой щедрый сегодня. А ты уверен, что это не противоречит твоим религиозным убеждениям? Что? Лучше его не трогать. Именно так звучит девиз нового фильма с Киану Ривзом. После многолетнего перерыва актер вернулся на большой экран и в жанр экшен. Уже одного этого достаточно, чтобы пойти в кино и посмотреть новый фильм «Джон Уик». Да встаю я, встаю. Здорово, да? Классная тачка. Спасибо. Сколько? Прошу прощения. Сколько за тачку? Она не продается. Хорошего дня, сэр. Боевик «Джон Уик» стал режиссерским дебютом для актера Чада Стахельски. А вот исполнитель главной роли Киану Ривз, как и его герой, пережил потерю любимой женщины. Но даже при отсутствии подобных параллелей актер бы блестяще справился с ролью. Главный герой боевика – Джонатан Уик. Когда-то он был одним из опаснейших киллеров, попасть на прицел которому означало безоговорочную смерть. Однако повороты судьбы безжалостно внесли коррективы в жизнь героя. Он потерял любимую жену и ведет отшельнический образ жизни. Теперь единственный его друг – маленькая собачка – последний подарок жены. А единственное развлечение – раритетная машина «Мустанг» 1969 года. Но жестокая ирония судьбы на этом не заканчивается. Его машину решили выкрасть, при этом убив собаку и жестоко избив самого Уика. Желание отомстить оказывается сильнее некогда принятого решения отойти от дел. Джон вновь превращается в беспощадного убийцу, которого боялся весь криминальный мир. И начинается война, которая может уничтожить обе стороны. Привет, Джон. Решила заскочить в гости. Меня спрашивают, вернулся ли я. Да, похоже, я вернулся. Я не боюсь Джона Уика. Ага. Имеются скелеты в шкафу? Так же, как у всех. Я так и думал. Несмотря на погоду, я желаю вам только теплого настроения и приятного похода в кинотеатр.
И напоследок совет на предстоящие выходные. Помните, лучший отдых – это смена деятельности и обстановки. Не зря же ученые утверждают, что с точки зрения психологической разгрузки много коротких отпусков лучше одного длинного. Так что не сидите дома. Выберите занятия по душе и отдохните на все 100. Причем неважно, чем вы будете заняты – шопингом, поездкой на дачу или в лес, встречей с друзьями или фотосессией. Главное, чтобы это занятие вы не воспринимали как рутину. С вами была программа «Утренний эспрессо» и я, Марина Баранчук. До встречи!